Печь-камин Мюнхен угловой, пристенно-угловой, точнее, от компании Эко-камин, привлек мое внимание следующими интересными вещами. Во-первых, начнем с того, что сразу и не увидишь. Воздух для горения у печи подключается сзади, не знаю, видно вам или нет, но там есть перфорированное отверстие, что очень хорошо, потому что если система вентиляции сделана неправильно, то воздух может потреблять, печь может потреблять воздух для горения в таких объемах, что помещение будет охлаждаться, а не нагреваться. Диаметр трубы 150, а в комплект, естественно, эта труба не входит. Кожух это пустотелый. Видны конвекционные отверстия для выхода теплого воздуха. Очень хорошо сделано стекло. Видите, это просто стекло в стык, но очень плотно, качественно. Только если очень присмотреться, понятно, что это не монолитная. Ручка открывается достаточно легко. Ну, я видел, конечно, и более легко открывающиеся ручки. Специально для тех, кто в танке показано, где убавлять, где прибавлять подачу воздуха. Дожик вторичных газов присутствует. Красивая вермикулитовая облицовка, судя по всему, либо его аналог ограничитель дров. То, что мне не понравилось, зольный ящик. Зольный ящик здесь сделан, конечно, не для наших людей. Очень тяжело вытаскивается. Хорошая арочка для просушки дров, хотя и очень маленькая. Дровишки, если только поперек класть. В целом неплохо. Газоплотная дверка. Ну, компания Эко-камин всегда славилась качеством своей продукции. Знаю ее очень много лет. Ну, а если вы видите это видео у нас на YouTube-канале, советую подписаться на нашу группу ВКонтакте, ссылочка на которая под этим видео. И всего вам доброго.